Да? Привет. Здесь живет Рэйчел, я ее сестра. Боже мой, Джилл! Боже мой, Рэйчел! Привет! Боже мой, познакомь нас. Да, это Чендлер. Привет. Привет. Монику и Росса ты знаешь, а это Фиби и Джо. Привет, как дела? Не смей! Дорогая, что ты здесь делаешь? А какая ты сестра? Избалованная или злая? Папа не дает мне денег, сама догадалась. И знаешь, что я ему ответила? Я найму адвоката, засужу тебя, отберу все твои деньги и не дам тебе ни цента. Ого, а он что? Сказал, что не заплатит адвокату.